Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы с вами приготовим поистине уникальную мазь. Это универсальная мазь-бальзам. Это удивительное средство. Она лечит огромное количество заболеваний. Рецептом этой мази с моим прадедушкой еще во времена его молодости поделился один старый знахарь. И было это во время войны. И не раз залечивала она солдатские раны, а лежачим людям помогала от пролежней. И в мирное время спасала эта мазь от ушибов, ожогов, как термических, так и солнечных, фурункулов, диатезов, укусов насекомых. Дедушка натирал этой мазью больные суставы и позвоночник. А еще эту мазь величиной с горошину мама добавляла нам в чай или молоко с медом, когда мы с сестрой болели бронхитом или при кашле. Если есть насморк, то мазью нужно смазывать крылья носа, область гайморовых пазух, переносицу и лоб. Также она эффективна при трещинах на губах, обветренной коже, трофических язвах, псориазе, экземе, герпесе на губах, пневмонии, туберкулезе и язве желудка. Хочу вам сказать, что эту мазь использовали также для лечения животных. Основой мази бальзама является топленый утиный жир. Нам нужен только тот жир, который находится внутри тушки. Топится он так же, как и свиной смалец. Для этого я жир порезала на маленькие кусочки и в казанке перетопила, периодически сливая растопленный жир в стеклянную банку. Так что, когда будете покупать утку, не выбрасывайте внутренний жир, а приготовьте из него эту чудо-мазь. Лучше покупайте домашнюю птицу, которую кормили натуральным зерном, а не комбикормами с непонятными добавками, как на птицефабрике. Ну а если не получится достать утиный жир, думаю, его можно заменить на свиной смалец или перетопить внутренний жир барашка. Главное, чтобы он был без запаха. Следующий компонент – это живица хвойных пород деревьев. У меня это смола ели и пару кусочков смолы сосны. Следующим компонентом будут сухие березовые почки. Если у вас нет березовых почек, можно взять молодые майские листья березы. Если вы их собираете сами, то заготавливать их нужно в тот момент, когда они клейкие и не больше 5 копеек в размере. Также нам нужны почки тополя. Подойдут как почки черного, так и белого тополя. И последний компонент – это натуральный пчелиный воск. На пол-литра утиного жира я возьму 2 столовые ложки смолы, по 1 столовой ложке почек березы и тополя и примерно 2 столовые ложки воска. Почки березы и тополя мы измельчим в кофемолке. Раньше, когда не было кофемолки, то использовали ступку или макитру. Готовить наш состав мы будем вот в этой эмалированной кастрюльке. Закладываем наши ингредиенты.
Мазь мы будем готовить на водяной бане. В уже горячую воду ставим нашу кастрюльку. Так. Все мы будем перемешивать деревянной ложкой или можно взять деревянную палочку. Томить будем 40 минут. За время приготовления у нас должны раствориться смола и пчелиный воск. Вот прошло 15 минут. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Все, ну вот однородная масса. Растворились и смола, и воск. Так вот. Помню, как бабушка, когда пекла хлеб в печи, также закладывала в печь горшочек, в котором были все вот названные ингредиенты. Она смотрела, когда хлеб был почти готов, тогда и ставила горшок, и так он там оставался, пока печь не остынет. Кстати, никогда не забуду аромат того домашнего хлебушка, приготовленного в печи, а пекла она сразу 12 больших буханок. Каждый компонент мази бальзама уникален по-своему и может применяться как самостоятельное лечебное средство в народной медицине. А вместе эти компоненты вообще творят чудеса. Но давайте рассмотрим их по отдельности. Утиный жир давно использовали как в кулинарии, косметологии, так и народной медицине. Он укрепляет иммунитет, так как содержит цинк и селен, полезен для сердца, помогает укрепить кости, так как содержит линолевую кислоту, заживляет раны и ожоги. Живица сосны применяется в народной медицине даже для лечения гангрены. Березовые почки – это универсальный препарат. Из них делают отвары, растирают с маслом и получают мазь, делают настойку. Препараты из почек тополя при наружном использовании имеют противовоспалительную, антимикробное, кровоостанавливающее и легкое анестезирующее действие. Из них делают настойки, отвары и мази. А пчелиный воск даже не нуждается в рекламе. Еще Александр Македонский использовал в своих походах смесь из пчелиного воска и меда для восстановления и поддержания сил. Прошло 40 минут. Я выключаю огонь. В горячем виде мазь процеживаем через марлю. Так, сейчас сниму марлю. Вот что у нас, друзья, получилось. Своих лечебных свойств мазь-бальзам не теряет на протяжении 2 лет. Держать ее нужно в холодильнике и обязательно закрыть крышкой. Если вам было интересно, ставьте палец вверх и оставляйте комментарии. Лучшей вашей оценкой моей работы будет, конечно же, подписка на мой канал. Обязательно приготовьте такую мазь, ведь она подходит как взрослым, так и детям. Благодарю за просмотр. До новых встреч!